Мы приехали в то место, где находится древняя лодка Ancient Galilee Boat. И такая лодка, ее датировали теми годами, в которые как раз жили апостолы и Христос. И, возможно, на этой лодке ездили апостолы. Это вот такой кибуц. В кибуце находится музей. Сейчас пойдем искать эту лодку. Галилейское море. А что эти вот это похоже, как сколочено, как в военные времена оборона. Так, музей, тут проход, такая арка. Да, и за аркой написано, что это центр, музей, в котором находится древняя лодка. Сейчас будем узнавать. Ой, красотища! Неужели на Галилейском море есть остров, или это просто камыши растут? Красота необыкновенная. Красота необыкновенная. Вот где-то здесь уже недалеко Капернаум. Вот уже у входа мы увидели остатки какой-то лодки древней. Я видела ее, она целая. А это уже просто положили остатки другой какой-то лодки. И звезда Давида. Это, да, действительно, это израильский кибуц. И здесь на музее крест. И звезды, и ниже звезда Давида. Вот шестиконечная. Там крест. И арабский, и да, тут всякая символика, это мозаика такая симпатичная. Это история кибуца, наверное. Вот. Лодка, которая датируется, ее подняли со дна Галилейского моря, и она датируется вообще производство до нашей эры. То есть на ней вполне могли плавать апостолы, и Христос мог ступать ногой своей на эту лодку, когда он садился в лодку к апостолам. Итак, вот это стекло имитирует воду, потому что лодка должна быть в воде. В английских источниках эта лодка называется лодкой Христа. Эту лодку откопали, вот археологи копали, вот тут на фотографиях показано, и фильм мы посмотрели, потом обернули. В 1986? Да, это было в 1986 году. Потом прорыли специальные каналы, потому что откопали ее, вот здесь на фотографии видно, очень близко к берегу Галилейского моря. Сделали специальные каналы, чтобы и сами тянули, запустили в эти каналы воду. Лодка всплыла, она была вся обернута и сверху полиуретаном. И пригласили много специалистов кораблестроения из Хайфы. И шли, вот как здесь на фотографии показано, вот они шли, тянули ее по воде, вот здесь тоже показано, вот она вся обернута в полиуретане. И привезли вот это место, где ее нашли, вот прокопали к берегу, к воде, прокопали канал, наполнили это место водой, она поднялась на воде и вышла в воду. И по воде уже они ее транспортировали. Специалисты, значит, сделали очень большую работу, чтобы определить ее возраст. И вот она перед нами, эта лодка в кибуце. Лодке 2000 лет. Вот здесь написано на таинство лодки, которой 2000 лет. Дальше написано по-английски, кому принадлежала эта лодка. Иисусу и его последователям, борцам во время битвы в Мигдале, рыбакам,
Галилейского моря. Тут варианты есть, кому она принадлежала. Я-то нажимаю, но не видно. Нехорошо. Вот так, вот так, вот так, вот так. Так, вот мы смотрим на эту лодку. Нет, давай пройди туда, иди туда, с той стороны. Иди туда, Ира. С той стороны. A ver, perché uno lo interpreta así. Вот тут лучше. Здесь, здесь, здесь. Пройдись вот так вот сюда. Угу. Угу. Сюда. Лодку ты сняла, да? Да, все видно, и тебя, и лодку, все замечательно. Раз уж мы все. Кибуц Гинасар имеет такую реликвию в виде этой лодки. Вот, и здесь, конечно, показаны деревья, из которых сделана лодка. И как она выглядела, когда ее... Вот она прямо в воде, еще в помещении. В воде, то есть ее чем-то пропитывали. Я так понимаю, что пропитывали чем-то, чтобы она осталась на века для нас. Здесь вот маленький фильм показывают, как что делали. Сейчас. Да, можно уже домой. Или ты хочешь перекусить? Нет. Это иконы, когда Христос изображен на лодках. И, возможно, это была одна из этих лодок. Ну, конечно, это же уже писали люди спустя много веков.